у тебя же нет сковородки, как ты приготовил ее? Ну, я не стал говорить, что я там для этого использовал крышку от большой кастрюли. Но блинчики можно приготовить при любых условиях. И возвращаясь вот к детям, мне в свое время пришлось быть поваром в детском военно-спортивном лагере. И для того, чтобы как-то вечером не готовить ужин, я решил детям альтернативу вместо обычной каши приготовить блинчики. Ребята с удовольствием согласились.